Глава 49. Информация с горы Мьябоку. Уже через неделю мне удалось избавиться от злополучной трости, а то было весьма обидно, что даже бабули обгоняли меня на улице. Рин частенько над этим посмеивалась. Почему-то мне даже кажется, что это одна из ее хитроумных шуточек. Так или иначе, времени у меня было предостаточно. И все потому, что меня не особо нагружали работой. Фугаку-сан был занят разбирательством насчет клана, поэтому моя служба в военной полиции Канохи откладывалась до подписания перемирия. В то же время Минато-сенсей отправился на границу со страной Молнии, чтобы проконтролировать безопасный отвод войск. Он оставил мне огромную кучу свитков, в которых черт ногу сломит. К его возвращению мне необходимо было разобраться в построении сложных печатей, но это просто невозможно. В итоге я остался предоставлен сам себе. Каждый день я просыпался и по старой привычке убегал на тренировочную площадку. Мне необходимо было вернуть форму после столь длительного восстановления и помимо этого развивать свои навыки. В конце концов, Какаши, например, придумал новую технику. Чем же я хуже? Правда, все оказалось не так просто. Если комбинировать дзюцу, у меня выходит хорошо, но придумать что-то свое оказалось в разы труднее, а уж про изучение фуинзюцу я вообще молчу. Пока я вырисовывал вырученные символы, сломал 3 кисточки и потратил 2 банки чернил. И дело не в моей неусидчивости. По большей части я ужасно волновался, что слишком мало успеваю сделать. Мои извечные переживания лишь подливали масло в огонь. Так прошла целая неделя беспрерывных тренировок. Физические показатели были лучше, чем когда-либо, а вот с остальными вещами все шло туго. Стоя на площадке, я упорно практиковал технику, которую выцепил из своих воспоминаний. Построение пламени Учиха. Техника, создающая цилиндрический барьер из огня. Ее использование отнимает достаточно большое количество чакры. Тем не менее, за неделю тренировки мне удалось увеличить максимальное количество использования до 3 раз. Хоть я чуть не спалил лес, но результат того стоил. Истратив приличное количество чакры, я устало улегся под дерево. Погода сегодня благоволила. Весеннее солнышко ласково раздаривало свои лучи. Природа пробуждалась после зимней спячки. Приятный ветерок обдувал меня с разных сторон. Несмотря на такой погожий денек, в голове была лишь одна мысль: как же мне стать сильнее? Ненадолго прикрыв глаза, я погрузился в раздумье, но в следующий момент рядом со мной что-то с грохотом плюхнулось. Я резко вскочил, вытаращив глаза. Это была небольшая корзинка, в которой лежала пара коробочек с обедами. «Кажется, кто-то потерял бдительность и отлынивает от тренировок», – послышался знакомый и ехидный голосок из-за ствола дерева. Через секунду оттуда выглянула Рин, поправляя непослушную прядку волос. Она хихикала в ладошку, щуря один глаз от лучей солнышка. Я облегченно выдохнул, после чего сложил руки на груди и проговорил: «Отдых – тоже важная часть тренировки. Если я быстро истрачу всю чакру, то не смогу так долго тренироваться». «А под деревом ты медитировал, да?» – пристыдила меня Рин. Я слегка покраснел и неловко потер затылок. На лице образовалась глупая улыбка. «Ладно, допрос окончен. Давай, садись кушать, а то наверняка ничего с самого утра не ел», – проговорила она, присаживаясь на землю. Я послушно сел рядом. Рин достала 2 коробочки, протягивая одну мне. Обед был заботливо упакован и обмотан ленточкой. «Все еще теплый!» – радостно воскликнул я. «Конечно. Я совсем недавно его приготовила». «Рин, ты просто чудо!» – похвалил я Рин, поцеловав щеку. Пожелав приятного аппетита, я быстро съел все, что было. Рин была явно довольна, что ее кулинарные шедевры пришлись мне по вкусу. Хотя это не удивительно. Она часто готовила разные блюда с моей бабушкой. «Спасибо за еду!» – поблагодарил я, чувствуя сытость. Рин вскоре тоже доела, и мы вместе улеглись под кроной деревьев. Она положила свою голову мне на грудь, тихо водя рукой по лежащей на ней ладони. «Сегодня ты даже не волнуешься?» – шутливо спросила Рин, прижимаясь сильнее. Ну да, мы ведь только вдвоем, и никто нам не помешает в кои-то веки». У тебя просто талант попадать в такого рода неловкие ситуации. Это плохо, да? Вовсе нет, ласково прошептала Рин, приподнимаясь и кладя голову уже на мое плечо. Ты никогда не даешь мне грустить, даже в самые трудные времена. В самые трудные, повторил я, вновь вспоминая о всех событиях. Ну, я думаю, что причина в твоих переживаниях. Что случилось? Да так, пустяк. Начал было я, но тут же наткнулся на строгий взгляд Рин. Обе-то. Хорошо, я понял. Проблема в том, что прошла неделя, а результат моих тренировок минимальный. И с заданием сенсея я справился лишь немного больше, чем наполовину.
А ты ожидал, что все будет легко?» – подразнивая, произнесла она. Нет, но я чувствую, что упускаю что-то важное. Оттого и ощущение, будто бы вся эта практика впустую. «Понимаю. Знаешь, когда меня сделали джунином, то работы многократно прибавилось. Те знания, что я имела, были ничтожны малы, ведь в моей практике появлялись все новые и новые неизвестные случаи. Я пыталась хотя бы просто заучивать, запоминать информацию, но все выходило плохо». «И как же ты справилась?» – заинтересованно спросил я, глядя в глаза Рин. Я начала с основ. «А основ?» Да, многие их недооценивают. Они идут от самых истоков, когда люди только начинали понимать, как работает то или иное дзюцу. Когда ты получаешь знания из этого истока, тебе намного проще разбираться в усложненных техниках. Все новое – это хорошо забытое старое. Слова Рин заставили меня сильно задуматься. Минато-сенсей хорошо знал фуинзюцу, потому что обучался у Джирая-сана, великого саннина. Более того, он имел доступ к знаниям клана Узумаки, создателям этого направления. Также у учихи, которые с раннего возраста тренируют свое тело и психику, чтобы быть готовыми к пробуждению Шарингана. Это все передавалось из поколения в поколение, с незапамятных времен. Только как же мне достигнуть этого источника мудрости? Рин ткнула меня в щеку, выводя из раздумий. Прости, я задумался. Она выдохнула и улыбнулась, прощая меня за невнимательность. Да, к слову, разве у тебя не было на сегодня важных планов? Ты меня спровадить хочешь? Нет, ни за что. Да я шучу, Обита. Да, сегодня в деревню вернулась Цунада сама. Я хотела бы посетить лекцию этого великого ирянина. Как думаешь, у меня будет возможность научиться у нее каким-нибудь новым навыкам? Я искренне надеюсь, что эта женщина не научит Рин бить всех с помощью кулаков, как привыкла это делать сама. А то если я, не дай бог, поссорюсь с Рин, то как минимум ограничусь переломом нескольких ребер. Конечно, сказал я, скрывая беспокойство от собственной ужасной мысли. После принцессы Сенджу ты вторая, кто мастерски владеет медицинскими техниками. Ты правда так думаешь? Оживилась Рин, радостно садясь на колени. Несомненно, когда я тебя обманывал? Протянула она, пытаясь припомнить мне все такие случаи. Не вспоминай, откашлялся я. Как только она увидит, что ты весьма старательна и упорна, то с радостью согласится. В конце концов, немного таких талантливых ирянинов, как ты. Рин положила мне руки на щеки, а затем сжала их, останавливая мой поток комплиментов. После этого ее глаза наполнились нежностью и любовью. Розовые губы медленно приблизились к моим. Рука обвила шею, а глаза прикрылись. Я чувствовал, как ее грудь вздымается и делает глубокий вдох. Прижав Рин к себе, я поддался сильному приливу счастья. Она издала легкий писк, будто бы не ожидая такой инициативы. Сейчас мы были одни, и ничего вокруг нас не могло потревожить. От этого уединения наши губы окутывали друг друга, разъединяясь, лишь чтобы слегка набрать воздуха. Вся неистраченная нежность, переживания друг за друга, все это передавалось в нашем поцелуе. Мы не хотели заканчивать, желая остановить этот миг, но время нещадно бежало вперед. Когда мы прервались, Рин прижалась своим лбом к моему. Глубоко вдыхая воздух, я спросил: «Это на тебя так природа действует?» Скажем так, ты заслужил. Несмотря на твою неусидчивость, ты выполнял мои рекомендации. А еще я очень рада, что ты жив. Когда лежала на поле боя, весь в крови и без сознания, я боялась, что потеряю тебя. «Но ты же справилась», — весело ответил я, погладив ее по волосам. «Я ни секунды в тебе не сомневался. Когда рядом со мной такой страж, никакой Сусанна не нужен». «Какой же ты дурачок», — тихо добавила она, смеясь и шмыгая носом от проступивших на глазах слез. Я проводил Рин до больницы, куда скоро должна была прийти принцесса клана Сенджу. Уходить мне не хотелось, но думаю, что буду лишь отвлекать Рин. В конце концов, она тоже не хочет топтаться на месте, желая учиться чему-то новому. Это меня вдохновляет. Когда я уже отошел, Рин прокричала: «Обита, забыла сказать. Я видела Минато-сенсея и Джираю-саму сегодня. Кажется, они пошли домой, к учителю». «Спасибо, я обязательно схожу туда». «Помни про основу, Обита». «Обещаю, я обязательно во всем разберусь», — весело прокричал я, махая рукой, исчезающей в дверях Рин. «Значит, легендарный санин в Конохе — это просто подарок небес. Быть может, я смогу узнать у него нечто новое, то, чего мне не хватает». С этой мыслью я побежал к дому сенсея. Меня охватывал неописуемый восторг.
Если мне удастся получить уроки от учителя моего сенсея, то это однозначно повысит мой общий уровень. Теперь реализация моих планов не кажется уж такой невыполнимой. С этими мыслями я весело скакал по крышам, желая как можно скорее достигнуть заветного дома. Причудливая форма строения, которая больше напоминала жилище ведьмы. Хотя там же Кушина живет, чему тут удивляться. Всегда меня веселило. Все, от причудливой грибовидной башенки, примыкающей к дому, до просторного балкона, открывающего вид на деревню, вызывало на моем лице ностальгическую улыбку. За один прыжок я соскочил на деревянный пол, ведущий ко входной двери. Моя рука уже потянулась, чтобы постучаться, но в эту минуту я услышал голоса. Джирайя-сенсей, сколько раз я просила снимать обувь. Ваши гетто вечно столько грязи приносят в дом Даттебане. Ну Кушина, это тоже часть моего великого образа. Послышался мужской бас. К черту образ Даттебане, снимите сейчас же. Злобно процедила Кушина. Послышался стук сандалий о доски пола. Боги, Кушина, тебе не стоит делать такое страшное лицо. Если бы вы убирали этот дом, то поняли бы меня. Послышался веселый голос Кушины, который очевидно по своей привычке огрела кого-то половиком. Учитель, вы же знаете, Кушина очень ревностно относится к чистоте. Как-никак она прикладывает много усилий, произнес утешающий Минато-сенсей. Шаги их начали удаляться вглубь дома. С точки зрения приличия мне бы стоило дождаться конца визита, а уже потом лезть со своими просьбами. К тому же подслушивать тоже нехорошо, но мое природное любопытство взяло вверх. Из-за возобладавшего интереса я решился подслушать разговор двух мастеров, желая узнать, о чем же могут беседовать столь великие личности. Моя чакра изрядно потратилась на сегодняшней тренировке, а потому обнаружить меня будет довольно проблематично. Более того, месяца работы на вражеской территории дали свои плоды. Я научился быть незаметным даже для довольно искусных шиноби. Ну, на самый крайний случай у меня всегда есть Камы, хотя я бы не хотел использовать его для таких глупостей. Внимательно осмотревшись, я решил, что лучшим местом для послушивания будет небольшое окошко, что располагается в столовой. Оно довольно маленькое, и Кушина всегда открывает его, чтобы проветривать помещение. С грацией кошки я тихо запрыгнул на крышу и двинулся к цели. Как и ожидалось, окошечко было открыто. Оттуда отчетливо был слышен разговор двух мастеров. «Учитель, я рад, что вы вернулись в Каноху. В последнее время вас все реже удается увидеть здесь», – радостно проговорил Минато. «Ну ты же знаешь, мне крайне тяжело сидеть на одном месте. Однако сейчас я дописываю книгу, а здешняя природа благотворно сказывается на моем вдохновении». Засмеялся Санин. «Дописывайте? А разве она уже не поступила в продажу?» – вопросил Минато. «Я слышала, что ее почти никто и покупать-то не стал», – высказала Кушина. По голосу было понятно, что она немного подкалывает Джираю. Они просто ничего не понимают в настоящей литературе. Вам стоит самим прочитать ее. Я как раз принес один экземплярчик. Всего-то 100 рё», – промурчал великий Санин, будто бы торгаш на рынке. «Вы еще и продавать ее нам решили, Даттебане?» – возмутилась Кушина. Да я просто пошутил, спокойнее, Кушина. Конечно же, я отдам ее вам бесплатно. Мне же интересно, что вы о ней думаете. Благодарю, я обязательно прочту ее, учитель. Да не за что, к слову. Теперь я нашел золотую жилу и уверен, что мой следующий роман точно сможет снискать славу и любовь читателей. Наверняка какая-нибудь пошлятина, Даттебане. Ну, там есть определенные элементы эротики, но... Неумело оправдывался Джирайя. Весь их разговор сводился к каким-то бытовым темам или милым воспоминаниям. Мне становилось уже жутко стыдно, что я сижу и подслушиваю такие подробности личной жизни своего учителя. Но как только я собрался покинуть крышу, направление разговора поменяло русло. А теперь к делу. Я получил твое письмо. Правда, оно было без подробностей. Ты редко просишь меня о помощи, поэтому я примчался так быстро, как мог. Серьезно проговорил Джирайя, его голос звучал беспокойно и настороженно. Да, дело в том, что я не могу разглашать эту информацию, особенно вне стен нулевого уровня. Но лорд Третий согласился сделать для вас пропуск, Джирайя-сенсей. Он отметил, что ваша помощь будет неоценима в этом вопросе. Так значит, старик Хокаге тоже в затруднительной ситуации. А если дело касается нулевого уровня, то все действительно серьезно. Да, из-за войны пришлось на время приостановить все исследования. Мы потеряли слишком много времени, поэтому я нуждаюсь в вашей помощи, сенсей, сказал Минато крайне тревожно. Минато, никогда не
видел тебя таким озадаченным. Что ты скрываешь? Понимаете, после некоторых событий я начал испытывать ощущение угрозы, которая может стать причиной многих бед. Я согласен с тобой. Как всегда, твое внутреннее чутье совпадает с моим. Если честно, у меня тоже есть информация, которой я бы хотел поделиться. И что же это? Ты же помнишь, что сказал Гамамару-сан? Великая жаба-мудрец? Ага. В его пророчестве говорилось, что однажды на этот свет придет дитя с силой, способной спасти или уничтожить этот мир. А именно мне придется обучать его, так как от моих действий зависит судьба этого ребенка. Да, я помню это, сенсей. И я считаю, что этим человеком являешься ты, Минато. Я... Джирайя, сенсей, вы уверены в этом? Из всех моих учеников на данный момент именно ты ближе всего к этой цели. Более того, до меня дошли слухи о том, что тебя хотят сделать кандидатурой на пост Хокаге. Да это всего лишь слухи. Я не считаю себя спасителем мира, просто хочу, чтобы эта бесконечная череда боли и насилия была прервана. Ты очень добрый, Минато. Именно поэтому я и вижу в тебе дитя из пророчества. Правда, есть одно но. О чем вы? Примерно 8 лет назад жаба-мудрец, по словам Фукасаку Ишимы, воскликнул нечто нечленораздельное, после чего впал в анабиоз. Поначалу все думали, что старик отошел в мир духов, но его жизнедеятельность все еще сохранялась. И вот недавно он пробудился. Мудрец выглядел очень взволнованным и испуганным. Меня призвали на гору Мьябоку. Признаться честно, никогда не видел тамошних обитателей такими нервными. Когда я прибыл в храм, Гамамару-сан поведал мне о том, что с ним произошло. Равновесие этого мира было нарушено, Джирайя. Я видел сотни тысяч миров, в которых все шло по-своему. Я уже отчаялся найти путь назад, но все же мне удалось. Пророчество, что я предсказал тебе ранее, отныне под угрозой. Так он мне сказал. Множество миров, угроза предсказанию, задумчиво повторил Минато-сенсей. Учитель, это все, что вам сказали? Нет, я тоже задался тем же вопросом, что и ты. Тогда же мудрец, собравшись силами, пояснила. В наш мир пришел странник, душа, не знающая покоя. Он был перерожден в огне великой ужасной войны, бойни, в которой не будет ни своих, ни чужих. Внутри этого человека великая боль, глаза его словно пламя, способное защитить или уничтожить все вокруг, а на руках его кровь тысячи невинных. Он знает все о нашем мире, о том, что было давным-давно, и том, что грядет в будущем. Ничто не способно скрыться от его взгляда. Он уже изменил свое предначертание, и именно его действия. Джирайя неожиданно остановился. «Учитель, что-то не так?» – поинтересовался Минато. «Вы так резко замолчали?» «Мне кажется, тут кто-то есть», – почти шепотом сказал он. Я напрягся. Нужно скорее уходить. Похоже, выбора у меня нет. Необходимо полностью скрыть свою чакру. Я активировал Шаринган и использовал Камуи. Погрузившись в свой мир, я слышал, как Гуру-Гуру что-то лепетал, но в моих ушах все еще стоял звон от слов Джирайи. Подождав несколько минут, я вернулся назад. Как и ожидалось, этого было достаточно, чтобы великий Санин ослабил бдительность. Думаю, мы продолжим разговор об этом потом. Да, как скажете, сенсей, согласился Минато. Что ж, думаю, нам пора отправляться. Был рад повидать тебя, Кушина. Заходите почаще, послышался звук с кухни. Только не забывайте про обувь, Даттебане. Постараюсь запомнить. Уже с привычной веселостью ответил Джирайя. Шаги стали удаляться. Черт, я не услышал конец предсказания. Сомнений нет. Жаба-мудрец почувствовала мое присутствие в этом мире, а после череды вмешательств очевидно, что будущее резко изменилось. И как же я теперь должен поступить? Идя за ответами, получил лишь больше вопросов. Думать было некогда. Я резко соскочил с крыши прямиком на лестничную площадку. В этот момент дверь передо мной открылась. Пара темных глаз, под которыми были видны красные линии, удивленно взглянули на меня. «Добрый день», – выдавил я из себя, пытаясь казаться как можно более естественным. «Здравствуй. А ты кто?» – вопросил Санин, приложив руку к подбородку. «О, Обита, я хотел сам с тобой связаться, но вижу, что ты меня опередил», – радостно проговорил Минато, выглядывая из-за спины своего учителя. «Доброго дня вам, сенсей. Рин сказала, что вы вернулись. Вот я и поспешил сюда». «Сенсей? Это твой ученик? Так, Минато?» «Да, я забыл вам сказать. Это Обита Учиха, он мой ученик. Ранее я обучал его, Какаши Хатаки и Рин Нахара. Теперь же Обита мой преемник».
Лицо Джирая выглядело весьма задумчивым. Он буквально прожигал меня своим взглядом. Стоять столбом мне нельзя. Прекрасно знаю, что он длительное время работал на Каноху в качестве разведчика, поэтому мне нужно действовать как можно более непринужденно. «Рад познакомиться с вами, Джирая-сама!» – воскликнул я, склонив голову. «Минато-сенсей очень много про вас рассказывал. Мне очень приятно увидеть учителя моего сенсея, Ваичию». На секунду глаза Саннина округлились, а затем он громко засмеялся и, похлопав меня по плечу, ответил: какой вежливый юноша! Редкость в наше время. У тебя действительно интересный ученик, Минато». «Да, Обита и правда очень старается». «И чему же ты обучаешь его?» «Фуиндзюцу». «Вот как?» – протянул Джирая, слегка прищурившись. «Ты нашел человека, которому готов доверить подобные секреты? Не тяжко ли это бремя для столь юного ниндзя?» «Можете не сомневаться, Обита уже заслужил ранг джоунина. К тому же мы с ним очень похожи, так ведь?» – подмигивая мне, проговорил Минато-сенсей. «Конечно, учитель». «Вижу, вы отлично ладите», – не унимаясь, продолжал Джирая. Но, честно говоря, мы познакомились давным-давно, еще до становления Обита генином, кажется, лет 8 назад. На секунду меня охватила нервная дрожь. Эта информация дает прекрасную пищу для размышлений человеку, который смог сообщить Канохе о Пейне и разгадать его тайну. «Очень интересно», – все так же весело отвечал Саннин. «Да, тогда он и Кушина сильно повздорили, но после стали хорошими друзьями. Чудесные были деньки». Я улыбнулся так искренне, как только мог. Однако выдавить из себя хотя бы слово мне не удалось. Конечно, подозревать меня в чем-либо просто глупо, но быть неосторожным с этим человеком мне бы не хотелось. «Значит, ты хочешь лучше изучить фуиндзюцу Обита?» После недолгих размышлений спросил Джирая. «Да, я поэтому и прибежал сюда. Я надеялся, что мастера этого дела дадут мне урок, помогут быть ближе к истоку». «К истоку, говоришь?» – задумчиво повторил Саннин. «Очень хорошо, что ты понимаешь ценность основ. Тогда, Минато, позволь я удовлетворю любопытство этого юнца». «Хотите провести тренировку?» – улыбаясь, спросил мой учитель. «Угадал. Он узнает всю силу знаний великого жабьего мудреца с горы Мьябоку, который вселяет ужас в своих врагов. В этот момент Саннин встал в причудливую стойку, вытягивая руки в разные стороны. От этого вида мне стало жутко стыдно, как будто бы это я выглядел так же глупо. Минато одобрительно покачал головой. «Я согласен. Обита будет полезно научиться этому у вас. К тому же ваш пропуск все еще делается, поэтому пара-тройка часов в запасе имеется. Спасибо вам, Джирая-сама. Минато-сенсей, я крайне благодарен», – воодушевленно произнес я. Они переглянулись. Минато произнес немного более серьезно. «Не перестарайтесь, сенсей, все же Обита еще не полностью овладел всеми тонкостями». «Не переживай, ты же знаешь, что я на одной волне с молодежью». Тут бы я поспорил, но решил промолчать. «А ты, Обита, слушай внимательно и будь бдителен. Джирая-сенсей любит давать уроки через довольно трудные испытания». Я понял». «Да ладно тебе, Обита», – сказал великий Саннин, взяв меня за шею и взъерошивая волосы. «Не будь таким серьезным. Мы отлично проведем эти несколько часов. Заодно узнаем друг друга получше». Почему-то мне показалось, что он делает акцент на этих словах, хотя, может, я просто слишком сильно себя накрутил. В конце концов, Джирая не был бы столь благосклонным, если бы видел, что от меня исходит угроза. Ради защиты Канохи этот человек погиб в битве с Пейном, поэтому ему ничего не стоило бы атаковать меня прямо с порога. Значит, шанс избавиться от пусть и призрачного, но подозрения у меня есть. «Как скажете, учитель», – произнес я, не вырываясь из его хватки. «Вот и отлично. Тогда в путь. Успехов. Я буду ждать вас, учитель, в резиденции Хокаге». «Да-да-да», – безинтересно отвечал Саннин, махая рукой и утаскивая меня за собой. «Передавай привет старику», – произнес жабий мудрец, удаляясь все дальше и дальше. Продолжение следует.